Здравствуйте, дорогие друзья, коллеги. Меня зовут Скуратов Александр. Я нахожусь сейчас в центре Москвы, в офисе штаба «Татар». Очень благодарен за гостеприимство нашим братьям-мусульманам. И я хотел рассказать об одном из своих проектов, который находится на территории городского округа Химок. Это Московская область. В 2020 году мы получили пакет документов из Министерства юстиции, зарегистрировали православный приход, Русская Православная Церковь, Михайло-Архангельский, по-другому говоря, Архангела Михаила. Я являюсь одним из соучредителей православного прихода и в руководстве православного прихода. Как вы знаете, есть и настоятель, староста и казначей, да, которые осуществляют текущую деятельность. Мои обязанности входят обязанности старосты, хозяйственно-финансовой деятельности. Благодаря администрации городского округа Химок, лично Дмитрию Владимировичу Волошину, нам выделен земельный участок, микрорайон Новогорск, городской округ Химок, недалеко от Академии МЧС, где мы будем реализовывать свой проект. Это прежде всего строительство православного храма в честь Архангела Михаила. Архангел Михаил переводится как «кто как Бог». И, соответственно, он покровитель всех небесных воинских сил. На земельном участке мы построим храм в честь святого Архангела Михаила. И на земельном участке, вот есть мой проект, я являюсь руководителем проекта, поставим памятные обелиски с именами погибших воинов, начиная от Великой Отечественной войны, в том числе битвы за Москву. В этом году отмечается 80 лет этой битвы. Мой проект получил одобрение от администрации городского округа Химок, будет поддержан прежде всего средствами массовой информации, информации о погибших воинах. Также будет создана рабочая группа. Также проект получил аналогичную поддержку на уровне губернатора Московской области Воробьева Андрея Юрьевича. И также проект получил поддержку на уровне правительства Пензенской области в лице губернатора Пензенской области Мельниченко Олега Владимировича. Что еще объединяет Пензенский регион и городской округ Химок? Тем, что в 1941 году была сформирована 354-я стрелковая дивизия на территории городского округа Химок. И в конце ноября, в начале декабря эшелоны с солдатами прибыли на ЖД-станцию Химки и ЖД-станцию Сходня для защиты Москвы и в целом нашей Родины. Проект также поддерживается многими патриотическими организациями. Проект будет освещен такими ТВ-компаниями, как ТВ Химки, ТВ 360, федеральными каналами, компаниями, которые находятся на территории Пензенской области. И что немаловажно, то на обелисках фамилии будут как и русских солдат, так и солдат мусульман веры. Вот. И с мусульманами на территории городского округа Химок есть понимание, есть поддержка о том, что этот проект значимый для нашей совместной работы, и будет осуществляться также поддержка и со стороны мусульман. Почему? Потому что в мирской жизни, да, ну еще мы можем говорить о верах, да, православной веры, ислам, других верах. А когда мы все, как многонациональное государство, защищаем нашу Родину на любых наших рубежах, мы все солдаты. Вот. И в окопах мы, конечно, молимся. Как говорят, неверующих на войне нет. Мы все молимся. И Господь всегда хранит Россию, помогает России. Конечно, у России трудный путь, особый путь, очень много трудностей. Но, как история показывает, что Россия всегда
находит выход из сложившейся ситуации и всегда выходит победителем. Есть такая шутка. Придет ли кризис в Россию? Ответ: не придет. Почему? Потому что он вышел из России. И я молю Бога со своей стороны вместе с вами за то, чтобы Россия, пройдя сейчас последнюю ситуацию, очень такую непростую, вышла победителем. Вот. И значение России и всех народов России, которые находятся на территории России, было вписано в историю человечества золотыми буквами. Спасибо.